Узнал? Так делают твои тормоза. Причин может быть несколько. Первое. Колодки. Стерлись, либо плохого качества. Причина 2. Грязь и пыль. Это все попадает между дисками и колодками, и начинается этот концерт. Причина 3. Перегрев или износ тормозных дисков. Диск перегрелся или кривой. И тормоза уже не тормозят, а орут. Скрип – это не пофиг поезжу. Это «смотри меня», пока не стало дороже.